Дорогие друзья, вот и прошел 2017 год. Желаю, я поздравляю всем с Новым годом. Желаю огромно всем, абсолютно всем моих подписчикам, моим друзьям. Аллочке, тебе экстра привет, твоей семье, твоему сынишку. Все, кто зашел на канал. И даже кто не любит меня, желаю, поздравляю с Новым годом. Желаю огромного здоровья вам, вашей семье, вашим детям. Мы далеко с вами, мои подписчики, некоторые в России, на Украине, в Америке и так далее. Но мы все равно вместе. Нас сближает наша дружба. Хочу поблагодарить всех, абсолютно всех моих друзей, подписчиков, которые меня поддерживали. И я обещаю, тоже буду всегда в новом году, сейчас в 2018, поддерживать. Желаю всем благополучия. Все невзгоды, у кого были в прошлом году, чтобы они исчезли. Чтобы они, вы даже чтобы не вспоминали о них. А если проблемы придут, чтобы вы легче с ними справлялись. Я желаю вам силы, терпения. Желаю вам счастья огромнейшего от всей души. Кто одинок и хочет найти вторую половинку, я желаю найти в этом году свое счастье, вторую половинку. А кто семьям, я желаю благополучия, успехов. Всем подписчикам желаю много-много в этом году хороших подписчиков, которые вас поддерживают, которые интересуются вашими каналами. А моих подписчикам жду новые интересные видео, креативные видео, любые интересные видео. У меня различные подписаны на мой канал, я тоже. Прекрасных новых рецептов, красивой новой музыки, видео. Тамарочка, что твой канал вообще обалденный. Всех вас люблю. И хочу, чтобы вот этот вот ангелочек, вот он, девочка-ангелочек, принес вам счастье, огромного счастья. Вот чтобы вы не проливали слезы, чтобы у вас все сбывалось, все мечты, или вы шли к тем целям, которые наметили в этом году. Будьте сильными. А злые люди, которые иногда приходят на наши каналы, будьте добрее. Я поднимаю этот бокал за всех вас, за всех моих дорогих, за то, что вы есть. Всех люблю. Всегда буду от сердца заходить к вашим, на ваш канал, интересоваться. Поднимаю бокал. Спасибо вам за прошлый год и надеюсь на хорошую дружбу в этом году. Я поднимаю бокал за Новый год. Поздравляю. Будьте счастливы. С вами была Эрика, как всегда, канал Эрика Клаус. Пока.
Thank you.
Also deine Scheiße, deine Scheiße, das ist ein bisschen.